Дорогая церковь, знаете, мы вот команда детского служения, из-за того, что мы а, находимся постоянно с детьми, то мы, наверное, испытываем больше благодарность в том, что мы на них больше похожи. Потому что мы с ними играем, мы с ними танцуем, поем, а, делаем поделки. Написано в Библии, что будьте как дети. И мы каждое воскресенье становимся немножко на них похожими больше, чем в среди недели. И сейчас мне бы очень хотелось, чтобы вы тоже приобщились к нашему детскому служению и вместе с нами пели песню с движениями, а дети нас научат все. Там очень легкие слова. Бог до добрый, тримая руку, сберегая, Бог до добрый. Но для этого нужны ваши руки. Давайте все, все, ну, может, должны быть похожими на детей. И дети в своей простоте уже пришли нас всех научить этой песне. Мы начнем очень медленно, чтобы вы быстрее подхватили. Хорошо? Спасибо. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку зберігай, Бог до мене добрий, тримає руку Бог до мене добрий. А тепер быстрей, БОГ до мене, добрий, БОГ до мене ДОБРИЙ, Тримає руку зберігать, Бог до мене добрий.

это очень важное такое откровение, что Бог